Всем привет, с вами Виктория, все для творчества и вдохновения. Дуновение ветра, триптих от торговой марки Миледи, воздушные одуванчики. Смотрите, какая красота. И ветерок, разлетаются наши пушистые одуванчики. Очень красивая. По печати. Печать у нас символьная, четкая. Указаны номера бисера и количество в граммах. Ткань плотная, все аккуратненько опаяно, даже не опаяно, срезано все ровненько, хорошо. Готовую работу у меня есть, постараюсь выложить на заставочке к видео. Кого заинтересовало, пишите в мессенджер, в Facebook. Заходите в группу, много интересных схем по самым разным ценам. Спасибо за внимание. Пока-пока.